Здравствуйте, уважаемые зрители! Мы продолжаем онлайн-проект «Уроки медиации». Сегодня мы хотим продолжить рассказ об одном из направлений медиации – это школьная медиация. Использование школьной медиации в перспективе окажет положительное влияние на снижение уровня конфликтности в школе, создание более благоприятной психологической атмосферы, приведен к новому уровню взаимоотношений в системе ученик-преподаватель-родитель, ученик-преподаватель и преподаватель-родитель. Казахстанский проект получил высокую оценку со стороны специалистов системы образования, базирующейся на культуре взаимопонимания, толерантности, взаимоподдержки и ненасилия. Школьная медиация – более широкое понятие, чем медиация между ровесниками. Школьная медиация доступна всем. В ней может принять участие любой член школьного сообщества, а медиация между ровесниками осуществляется только учащимися. Медиация между ровесниками является методом переговоров по отдельным конфликтам и нахождения разрешения, которое принимает во внимание нужды всех сторон. В медиации школьники сами разбираются в своих нуждах добровольным образом. Она функционирует только при разрешении школьных конфликтов, потому что, участвуя в ней, школьники приобретают больше способностей по разрешению конфликтов и учатся нести ответственность. Чем больше у них способностей разрешать свои проблемы мирным путем, тем более ответственно они будут вести себя в будущем. Медиация между ровесниками есть добровольный процесс для разрешения конфликта. Школьники, которые были обучены проводить медиацию, помогают другим школьникам, которые находятся в состоянии конфликта, добиваться взаимно приемлемого решения. Роль медиаторов – помочь сторонам достичь разрешения типа «выигрыш-выигрыш». Они не судят и не советуют, а только слушают историю каждой стороны. После этого медиатор поддерживает конфликтные стороны и предлагает им высказать свои идеи насчет разрешения конфликта и договориться. Медиация между ровесниками – это другая стратегия разрешения конфликта. В этом случае нейтральная третья сторона – это ровесник. Он не имеет большой власти и авторитета, чем стороны в конфликте. Однако медиатор знает, как слушать активным образом и как общаться с другими. При медиации между ровесниками стороны получают право рассказать свою версию истории. Когда каждый расскажет свою часть истории, стороны приступают к их обсуждению решений. Медиаторы должны мотивировать стороны к решению конфликта, и после этого заключается соглашение. Этапы ведения медиации в школе. Большинство авторов согласны, что введение программы медиации в школе проходит через несколько этапов. Первый этап – это ознакомление с концепцией медиации школьного персонала и школьников. Второй этап – это селекция, отбор школьников для обучения. Считается, что один медиатор-школьник достаточен для 25-30 школьников, то есть получается, что в каждом классе должен быть один медиатор. Третий этап – обучение медиаторов-школьников. Четвертый этап – определение места и времени проведения медиации в школе, кабинет и график дежурства медиаторов. И пятый этап – это развитие программы школьной медиации, составление отчетности, анализ работы, выявление перспектив. На этом лекция об истории школьной медиации окончена. Спасибо за внимание. До следующих встреч!